Всем доброго времени суток, ребята. Сегодня 26 января 26 года. Выбрались мы на рыбалку. Речка называется Амба. Народу было много. Вот у нас осталась одна машина. Мы, как всегда, с ребятами, Денис, Алексей, собираемся домой. Вот. Неплохо так подловились. Вот. Селедочка хорошая вся шла. Не знаю, я так не считала, но больше 40 штук поймала на махалочке. Конечно, вот такие махалочки сейчас покажу. Махалочки, вот, ребят, вот такие вот блесенки с бородками. Вот. И показываю, ребят, свой улов. Вот. Улов Дениса. Пакет и ведро вот полное такое синее. Вот мой уловчик. Вот один пакет, здесь 23 штуки и здесь 27 штук. В общем, вот такой вот уловчик. Алексей, привет всем, да? Вот, ребят, всем добра, мира желаю, всем сидите дома на диванах. Не сидите дома на диванах. Выезжайте на рыбалку. Холодно у нас, конечно. Мороз у нас по утрам 27 до 30 доходит. Но ничего, все выбираемся, все рыбачим, все отдыхаем. В общем, всем, ребята, всем добра, всем мира, хорошего настроения, здоровья. Ну и всем пока-пока.